'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Турники, брусья. Сколько в этих словах труда, силы и боли. Подтягивания и отжимания являются самыми доступными и безопасными упражнениями. Конечно же, если вы не стремитесь самоуничтожиться и не являетесь трюкачом Ямакаси. Данные дисциплины позволяют развить в себе силу и выносливость, что положительно скажется на вашем здоровье и самооценке. Закончив месяц бега, мне казалось, что любые тренировки мне вообще пофигу. Вот возьму и сделаю за месяц и 10 тысяч подтягиваний, и 10 тысяч отжиманий на брусьях. О, как же я ошибался. Так начинался мой месяц подтягиваний и брусьев. Чтобы вы поняли всю ситуацию, я за всю свою жизнь ни разу не подходил к брусьям и был немного знаком с турником. Сходу на максимум я сделал всего 5 отжиманий. Адски болели плечи в суставах, от боли руки немели. Боль меня отрезвила и заставила реально взглянуть на положение дел. Чудес не бывает. Если никогда не занимался, то с чего бы мне делать 20 раз за подход? Решил попробовать свои силы на турнике. Там результат не лучше, 7 раз на максимум. Я принял решение делать отжимания и подтягивания в этот день до отказа, сколько смогу. Пусть это будут даже подходы по 2-5 повторений, пусть даже на следующий день я не смогу поднять рук и будет все болеть. Но если с турником мне было тяжело просто от того, что слабые мышцы, то с брусьями все намного хуже. В 2015 году на баскетбольном матче при подборе мяча мне вырвали руку из сустава. Плечо неестественно вылезло вперед, рука была как не моя. Я даже не мог пальцами пошевелить. Другой рукой начал массировать и сильно надавливать на сустав. И щелк, стало все на место. Подвижность нарушилась, но после перерыва я смог доиграть матч. Утром плечо было все синее, рука не шевелилась. Потом вроде все отошло, но последствия вывиха остались и по сей день. Стоит мне резко дернуть рукой, плечо вылетает. За первый день я смог подтянуться всего 50 раз. Брусья я тоже кое-как добил до 50. Вечерком дома сделал еще 80 отжиманий. Это был мой предел. Это я после дня занятий. Мой рост 195 и вес 90 килограмм. День второй. Я попробовал отжаться. Подтягивания тоже не получаются. Все болит, но делать-то что-то с этим надо. Начал делать отжимания и помогать ногами. Даже так тяжело. За первый день я ушатался настолько, что едва ли мог поднять руки. Попытался сделать хоть что-то. Надеялся, что вот-вот, со следующего повторения, со следующего подхода мышцы разогреются и можно будет выйти на рабочее состояние. Но увы. Единственное, что получалось, это обычные отжимания. Решил сегодня ими заняться. Вечером посмотрел видео, где парень показывает, какие упражнения помогут отжиматься на брусьях. Одно из них — это упор на прямых руках на максимум. Я его делал весь следующий день, тупо висел, пока плечи не говорили мне гудбай. Между подходами изображаю дергающегося червяка на перекладине. Так как забились руки, решил сделать день отдыха, а заодно и прикупить себе турник, чтобы брусья были всегда под рукой. Там, где я живу, в ближайшей доступности брусьев нет, да и турник под боком дома — это очень удобно. Поставил турник, вроде все нормально, но...
Та-дам! Можно спокойно делать домашние дела, потом подойти и подтянуться. Особенно, когда на улице сильный ветер и плохая погода. Турник дома – это незаменимая вещь. Да и не приходится тратить время на то, чтобы дойти до места тренировки. Про еду чуть не забыл сказать. Если хотите стать здоровяком и нарастить мышцы, нужно жрать больше, чем обычно. А чтобы не превратиться в зефирку, нужно свести к минимуму количество употребляемого сахара. Эх, солями. Так вредно, но так полезно для меня. В общем. Одним словом, побеждает тот, у кого в живот больше влезет. Потихоньку дело сдвинулось с мертвой точки. Я наконец-то пробил этот барьер в виде боли в суставах и мышцах. Кисти рук, спина и грудь окрепли. Появилась силовая выносливость. В день старался делать не меньше 150 подтягиваний и 100-150 отжиманий на брусьях. Удавалось в первом подходе на турнике сделать заветную десяточку. Потом я довел эту цифру до 15 раз. Это мой рекорд. Я никогда не делал больше 14. Достижение результата подстегивает на то, чтобы продолжать, увеличивать количество повторений. Появляется спортивный азарт. А затем на 20-й день я вообще сам от себя офигел. У меня получилось сделать, хоть и не совсем правильно, 20 раз за подход. Я чувствовал, что смогу позже сделать еще. Бруси тоже подтянул до 18, но все равно плечевой сустав напоминает о себе. Меня он даже немного в конце затрясло из-за резкой боли. Вы напишите комментарии. Что-то я не вижу техники исполнения. А я вам скажу, ее нет. Да, с техникой исполнения все и правда не очень, но я надеюсь, что со временем количество перерастет в качество. После 15 дней я стал чередовать по дням турник и брусья, всегда старался сделать не меньше 100 раз. Так как начался баскетбольный сезон, а я все еще играю, в день игры к турнику не подходил, приходилось наверстывать на следующий день. Иногда, чтобы дать мышцам восстановиться, позволял себе отдохнуть, делая легкую тренировку утром и вечером по одному подходу на максимум, либо подтягивание, либо отжимание. Появилась зависимость от турников и брусьев. Даже когда казалось, что я не смогу и подходы сделать, стоило только начать, и после первого подхода тело оживало и включалось в рабочий режим. Независимо от погоды и времени суток, старался сделать 3-4 подхода на уличных площадках, а потом добивал подходы дома. Свежий воздух, он как-то получше квартирного. Да и возможность полюбоваться на красивые виды тоже присутствует. За этот месяц я стал намного сильнее, я сейчас нахожусь в своей лучшей физической форме. Я стал высыпаться, больше нет недостатка энергии. Возможно, это еще из-за того, что я 2 с лишним месяца не ем сладкое. Удалось укрепить плечо. Мышцы и связки не дают ему вылетать из сустава. Прокачал спину, возможно, даже стал меньше сутулиться. Усилил хват, пальцы стали крепче. Негативных последствий, кроме мозолей на руках, от подтягивания и отжиманий не ощутил. Количество повторений в подтягиваниях увеличилось до 24 раз, можете это увидеть в конце видео. А брусья я довел до 25. На достигнутом я останавливаться не собираюсь, мне интересно, что будет после 2, 3, 4 месяцев занятий в таком темпе. Может, подключу железки. В общем, как я и говорил в предыдущем видео про бег, что стоит только начать, потерпеть, а дальше идет как по маслу. Ну и как водится в таких видео, надо показать результат. Слегка подкачался к зиме.
Мы сами устанавливаем предел наших возможностей, но и в наших силах его расширить, будь то спорт, работа, учеба, ремесло. К успеху в любом деле ведет только один путь – труд, терпение и талант. А талант – это в свою очередь труд, помноженный на терпение. Не бывает бесталантных людей. Если тебе что-то нравится, но нет успеха в этом деле, не стоит сразу бросать. Возможно, нужно приложить немного усилий, и у тебя все получится. А если ты боишься, что зря потратишь время, то тебе ответит Джон Леннон: время, потеряно с удовольствием, не считается потерянным. В общем, что я хочу тебе сказать: если ты досмотрел видео до этого момента, то ты уже был замотивирован, тебе не нужна была дополнительная мотивация, ты и так готов был начать действовать. Так начинай. У меня же получилось, значит и у тебя получится.